Всем большой привет, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой сладкий канал Lydia Sweets. И сегодня я хочу с вами поделиться моим самым любимым рецептом пончиком в шоколадной глазури. Порой хочется себя побаловать чем-то вкусненьким, но не затрачивать на это много времени. Пончики получаются невероятно воздушные, очень вкусные в сочетании с шоколадной глазурью и вкусными посыпками. Уверена, что они вас удивят не только своим внешним видом, но и вкусом. Обязательно сохраняйте рецепт и давайте начнем приготовление. В отдельную миску добавляем 500 граммов пшеничной муки, обязательно заранее просеянной. Добавляем 50 граммов сахарного песка, 5 граммов ванильного сахара либо ванилина, щепотку соли и 8 граммов сухих дрожжей. Все хорошо смешиваем венчиком, так чтобы сухие ингредиенты хорошо смешались между собой. Затем добавляем 2 желтка, 50 граммов сливочного растопленного масла и 300 мл молока. Очень важно, чтобы эти два ингредиента были комнатной температуры, либо теплые, но не горячие, иначе вы ошпарите дрожжи, выпечка у вас не получится. Замешиваем тесто и собираем его в комочек. Тесто должно получиться мягкое, эластичное. Смазываем руки растительным маслом. Также немножко добавляем растительного масла на дно формы. Скатываем в шар и накрываем пленкой либо крышкой. Отправляем тесто в теплое место на расстойку на 1 час. В течение часа делаем обминку минимум 1 либо 2 раза. Тем временем пока приготовим шоколадную глазурь. Для нее нам понадобится 200 мл горячих сливок и 180 граммов шоколадных дропсов. Либо можете взять любой другой шоколад или плитку, которая вам больше нравится. Я предпочитаю всегда брать молочный шоколад, по мне он вкуснее. Все хорошо смешиваем до однородности. Вот такая масса гладкая получается. И добавляем сюда 50 граммов сливочного масла. Если масса немножко подостыла, можете также снова поставить ее на водяную баню, либо в микроволновке распустить короткими импульсами. Смешиваем до однородности. Спустя время тесто уже прекрасно подошло. Посмотрите, какая замечательная ферментация. Делаем легкую обминку и выкладываем тесто на рабочую поверхность. Делим пополам и также на непроизвольные кусочки. Каждый кусочек скатываем в шар и выкладываем его на противень, выстеленный пергаментной бумагой. Готовые шарики накрываем салофановым пакетом, главное не пищевой пленкой, чтобы тесту было куда расти, и легким полотенцем. Оставляем в теплом месте буквально на 20 минут. И после уже колобочки готовы. Берем каждый кружочек, делаем дырочку, это можно сделать с помощью рук, и раскручиваем так, словно крутим бублик. Выкладываем готовый пончик на кусочек пергаментной бумаги. Почему на кусок пергаментной бумаги? Потому что так будет легче выкладывать его в сковороду с раскаленным маслом, чтобы не обжечься. Либо можно оставить тесто слегка подсохнуть при комнатной температуре, не накрывая ничем, буквально на 10 минут. И после уже пончики не будут терять свою форму, и выкладывать так тоже будет очень удобно. Берем глубокий сотейник, наливаем достаточное количество растительного масла, и нужно его очень хорошо раскалить. И после отправляем каждый пончик обжариваться, буквально с каждой стороны по несколько секунд. Готовится все очень быстро. Тесто получается очень воздушное и легкое, словно подушечки. И выкладываем готовые пончики на противень, выстеленный бумажным полотенцем, чтобы лишнее масло стекло. Так обжариваем каждый пончик до готовности. Жарятся они очень быстро, масло очень горячее, поэтому будьте осторожны. Хочу сказать, что пончики обжаривать деревянными палочками даже гораздо удобнее, чем это делать вилками или любыми другими предметами. Также необходимо будет прокрутить палочками вот так вот каждый пончик через дырочку, так чтобы они сохраняли свою форму и дырочки не закрывались. Обжариваем до такого румяного цвета. Пончики мгновенно увеличиваются в объеме, тесто становится очень легким, невесовым.
Очень стоит вкусно уже аромат на кухне, и посмотрите, какие они уже красивые. Выкладываем на противень, будем сейчас обмакивать в шоколадную глазурь и после уже завершать украшение пончиков. Дадим пончикам немного остыть. После берем каждый пончик и обмакиваем на 1/2 часть в шоколадной глазури. Затем выкладываем их на поднос и посыпаем любыми посыпками, которые вам больше нравятся. В моем случае это дробленый фундук, также сублимированная малина, шоколадные чипсы и кокосовая стружка. Выглядит все очень красиво и аппетитно. После дадим немного остыть, и можно дегустировать. Итак, дорогие друзья, пончики получаются по-настоящему очень вкусными, невероятно нежное, воздушное и невесомое тесто в сочетании с вкусным шоколадом и приятной посыпкой. Всем рекомендую приготовить именно по этому рецепту, уверена, что вы будете просто в восторге, и это будут одни из самых любимых рецептов пончиков. Подписывайтесь на канал, не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропускать выход нового видео. А я с вами не прощаюсь и до скорой встречи на моем канале Lydia Sweets. Пока-пока, друзья!